Контактный секатор с храповым механизмом обеспечивает плавный и легкий рез толстых и прочных веток за несколько шагов. Изогнутое лезвие из высокоуглеродистой стали обеспечивает работу с ветвями диаметром до 25 мм. Лезвие секатора покрыто специальным напылением для защиты от налипания древесины. Удобная форма рукояток из цельного антикоррозийного алюминия покрыта противоскользящей термопластичной резиной и дает возможность комфортно работать с инструментом. Запатентованная вращающаяся широкая петлеобразная ручка защищает руки от травм при работе, а также минимизирует напряжение и усталость при длительном использовании. Надежный предохранитель позволяет легко заблокировать секатор по окончании работы. Изделие подходит как для правшей, так и для левшей. Запатентовано и изготовлено на Тайване.